Точки роста ищут и селекционеры Удмуртии. Они готовы запустить в работу 3 новых сорта картофеля. Они прошли испытания, дело было лишь за названием. Выбрать ученым помог конкурс. Имена перспективных сортов узнала Татьяна Домрачева. Мы их поздно посадили, они еще в период цветения. В конце сентября это нормально убирать. Картофель с экспериментальной делянки дважды претерпел от погодных аномалий. Сначала поздняя высадка в середине июня, потом засуха в августе. А сейчас селекционеры регулярно подкапываются посмотреть, как справляются их новые сорта. Картофель – культура прохладного климата. Поэтому в аномальную жару получается ступор. Картофелю очень сложно. И как только спадает температура, все приходит в норму. Ученые не жалуются, а скорее хвастаются. Это было их целью – сорт, дающий максимальный урожай в экстремальных условиях. Соседи-фермеры включились в эксперимент и высадили 2 поля – местной и российской картошки. А наши удмуртские сорта выигрывают по устойчивости к заболеваниям и по предварительной урожайности. К сожалению, те сорта, которые были высажены на втором демонстрационном участке, нас не очень радуют. Над своими сортами в Удмуртии работают 15 лет. Картофель – стратегический продукт, а завозные семена малоурожайны. Закупаются семена, там 2 года снимается урожай, и дальше привет, что называется. В этом смысле политика государства на восстановление и обеспечение продовольственной безопасности в реалии сегодняшнего дня. Очередные 3 сорта прошли испытания, показали урожайность. Осталось дать названия. Их придумывали все республикой. Из 200 предложений ученые выбрали 3. Одно из них – Первомай. Мне очень хотелось, чтобы имя поселка Первомайский было популяризировано, и многие люди знали о том, что какая там работа ведется в области сельского хозяйства. Другие названия – Занла и Зангари. У каждого сорта своя изюминка, но все они показали высокую урожайность. Ученые надеются, что площади посадки теперь будут только увеличиваться в Удмуртии и близлежащих регионах. Татьяна Домрачева, Татьяна Степанова, Денис Чухланцев, Вести, Удмуртия.